Меня застукали. Я погиб, ко мне приходил следователь. Тебя посадят, а ты не... Попробуйте сходить в горницу или в кучету, и в жилом доме оборудовать. Могу сразу сказать... Тебя посадят, а ты не воруй. Самые доброжелательные, потом к вам придут за клубы. Потом вас пойдет черт умение. Я погиб, ко мне приходил следователь. Тебя посадят, а ты не... Попробуйте сходить в улицу, я буду чуть-чуть в жилом доме оборудовать. Могу сразу сказать... Тебя посадят, а ты не воруй. Самое доброжелательное, потом к вам придут и клубы. Меня никто не дразнил. Никому ты действительно брехло и пот, который... Так. Пожалуйста. Браво. Так. Я могу снести? Семен Васильевич, вы же у меня в доме. Твой дом тюрьма. Папа, твои казарные шутки сегодня не уместны. Слышишь, друг мой, лысый Бузина, снится мне Роман Шухевич и война. Я чернильной кляксой его тру, да со сна потом пужливо сру. Сколь пришлось поменять кальсон, а виной тому сей страшный сон. Я тебя спрошаю, лысый, почему мне Бандера страшен одному? Ведь убрал с учебников УПА, сказочки сплошные накропал. Но приходят их бойцы во сне и колотят лесик все сильней. Чем, скажи я, мертвым так не мил? Как поднял я призраков с могил? Им кричу, при чем здесь геноцид? 33-м голодал не русский, не зид. Я, дуваш, как лыха на домах, подтверждаю я, пусть
семейный вор! О, Зокинвей! Случилось что? Опять? Зов услышал из кустов я! Погулять! Что растет в ФСБ бузина? Не моя же сексота вина! Успешат туда регионалы, покидая силиконы и отвалы, я бегу к вам, как мохнатый зверь! Лучше жить уже сегодня и теперь! Но напрасны Димки Вора ожидания, ждет собачника не та компания. Нету в людях больше простоты, не спасают даже бузины кусты. Снова меня дурой обозвали, по губам мазнули чернотой, оказалось, морду надавали. Всех достал своею сексотой, все стучу Кремлю, донос отстой. Нет там правды истинной святой. Не скажу я вам, что голубой, пододрусь Олесем Бузиной. Вот и будет от дружка отдача, так скажу, обгаженного пряча. И пускай пищит мне Димка, где твоя улыбка и ужимка? Высунь с пасти свой второй язык, чтоб народ к тебе, змее, привык. Обгадь противную Украину, а не всю, так хоть наполовину. Ах, Олеська, лысенький дружок, я в кусты бузиньи больше не ходок. Пребываю истинно у печали, урки, гады, снова обобрали, заплатить забыли, отканалим, да еще ударили трубой. Это я скажу уже разбой. И сказали: Димочка собачник, ты музейный вор и неудачник, да к тому же и дешевый клоун, но страна не место твоим шоу. И при этом бок еще намяли, били в почку, силы не щадя, и друг другу уши покусали, счеты несведенные сведя. А пока глумились рыганалы, молотков накрал я и серпов, но они, проклятые амбалы, все забрали, вплоть до пустяков, да еще подсаживали снизу задницу в ушибах и крови. Вместо Димки дали имя Лиза и сказали: девка, кайф лови. Но серпом друг отмахнули лихо, хрен мне от самого корешка. Я сначала выл от боли тихо, а затем посрал из-под тишка. Те же вдруг пописал на срамнину, встали и руками развели. Ты зачем подставил зад и спину, да еще вонюче навалил? И сверкая голой жопой стильно, я от них быстрее поспешил. А амбалы очень сексапильно в зарослях делили барыши. Не, братан,
мерщи, анекдоты, стихи для русских друзей, цирк в кущах, або происшествие с серпом. Я погиб, ко мне приходил следователь. Тебя посолят,